Здравствуйте! В прямом эфире студия «Репортер» и я, ее ведущий, Константин Гречаный. Сегодня мы поговорим о реформе системы правосудия Украины. Верховная Рада приняла за основу изменения в Конституцию Украины, которые касаются как раз системы правосудия. Многие эксперты считают их революционными, часть экспертов наоборот резко раскритиковала этот законопроект. В частности, экс-член Венецианской комиссии Марина Ставничук в интервью каналу 112 заявила следующее. Якщо ми подивимося на заключні перехідні положення як самої конституції, у яку пропонується внести зміни, так і закону, яким вносяться зміни, то цілком очевидним є один факт: що навіть важливі принципові речі відкладаються на два роки, а більшість з них відкладається взагалі до 2019 року, тобто на чотири роки. Що це за невідкладна, ефективна, актуальна судова реформа? Це просто смішно. Це імітація судової реформи. Как видим, есть различные мнения и о плюсах и минусах законопроекта, который был принят в первом чтении. Мы сегодня поговорим с Сергеем Анатольевичем Чванкиным, председателем Киевского райсуда Одессы. Здравствуйте, Сергей Анатольевич. Здравствуйте. Расскажите, вот, какие вы видите положительные и негативные моменты вот, в принятом законопроекте? Вы знаете, нужно сначала отметить, какие новеллы несет эти изменения, а потом мы, наверное, о каждой новелле поговорим отдельно. Прежде всего, нужно подчеркнуть, что вводится так называемая монополия адвокатуры, где не только в гражданском процессе, а и в уголовном процессе, в административном, в хозяйственном процессе в судах будет участвовать непосредственно адвокат. Это первое. Появляется новый орган. Высшая Рада, Высший Совет Правосудия. Сегодня называется Высший Совет Юстиции, решают переназвать. Я не вижу в этом ничего плохого. Здесь тоже нужно будет сказать несколько слов отдельно об этой новелле. Увеличивается возрастной ценз для кандидатов в суде. Я думаю, что это немаловажная тема, она интересная. Эта тема обговариваемая уже не один год. И вы знаете, я, я думаю, она сегодня на повестке дня. И в конечном итоге самое главное, о чем говорят сегодня и политики, и простые граждане, это перетестация всех судей. Вот, наверное, я думаю, что в таком ключе мы должны э, обсудить, э, насколько важно. И, и если вам интересно мое мнение, какие есть плюсы, я вам хочу сказать... Это не только мое мнение, это мнение и моих коллег, судей Киевского района, суда города Одессы, о том, что у нас сегодня по Конституции три года всего нужно юридического стажа и 25 лет возраста для того, чтобы гражданин стал судьей. Ну, естественно, 10 лет проживания в нашем государстве, знание украинского языка, своего родного языка и вот наличие данного стажа. Давайте ответим, попытаемся на вопрос ответить. Достаточно ли возраст 25 лет? Вы знаете, очень много сегодня молодежи достаточно быстро развивается. Я хочу сказать, огромное количество людей, которые в 25 лет явля... уже грамотными людьми являются, знают достаточно хорошо действующее законодательство, европейское законодательство. Однако есть такое понятие, как жизненный опыт. Жизненный опыт не может в полной мере получить человек в 25 пятилетнем возрасте. Данная Конституция предусматривает э, увеличение возраста для того, чтобы э, кандидат мог занять должность судьи до 30 лет. Я думаю, что это нормально, это правильно, от этого выиграет, опять же, подчеркиваю, простой гражданин. Опять же, повышается стаж с трех лет до пяти. Я думаю, что это, безусловно, это плюс. Что касается э, Высшей Рады Правосудия, вы знаете, сегодня э, об этом только э, не говорит ленивый, э, у нас в Верховная Рада огромное количество проблем, и в том числе экономических, и, как мы видим, до судебных вопросов, до решения этих вопросов у Верховной Рады не доходит руки. И если все вопросы, которые будут касаться относительно суда, будут решать новосозданный орган, Высший Совет Правосудия, я думаю, многие вопросы в нашем государстве будут решаться действительно по-европейски, быстро. И, опять же, подчеркну, это пойдет на пользу не только судям, а обществу в целом. Почему? 21 член будет комиссии, люди профессионалы, из которых большинство будет, естественно, судьи. Будут также представители из 21 человека входит пара от учебных заведений, от прокуратуры у нас э, есть, от адвокатуры. И вы знаете, приятно о том, что э, подумали и взяли европейский опыт, э, перенимать европейский опыт относительно того, что 11 человек все равно должно быть э, работать выше ради правосудия судей. Какие вопросы будут решать? Остранение должности, э, э, заключение по, заключение по стражу, э, заключение по стражу. Что сегодня мы видим? Э, у нас сегодня э, в Верховной Раде Огромное количество из-за того, что 450 депутатов, вопросы многие решаются неделями, а может быть, и по несколько месяцев. Я думаю, что Высшая Рада Правосудия сможет эффективно работать, и все насущные вопросы в области судоустройства может разрешать адекватно. Сергей Анатольевич, извините, я вас перебью. Скажите, вот я читал такую информацию, что зависимость, она будет более зависима от президента, безусловно, чем был зависимый Высший Совет Юстиции. Скажите, вот эта зависимость, насколько она повлияет на то, чтобы разделение власти в Украине, чтобы судебная ветвь оставалась независимой. Вы знаете, я не могу утверждать и не согласен, что в полной мере судебная ветка власти попадает в зависимость от президента. И опять же, Говорю, что 10 членов высшей, высшего совета правосудия будут судьи, которые будут избираться съездом судей. По должности будет входить представитель верховного суда. То есть уже 11 человек. Вы знаете, при желании, от, по моему глубокому убеждению, туда будут входить только профессионалы. Я уверен, у них хватит мужества отстаивать свою точку зрения и отстаивать действительно законное мнение, не поддаваться ни на какие, ни на какое давление, ни на какие уговоры. И, думаю, сложно будет повлиять на высшую раду правосудия. Поэтому здесь... Э, у меня только я с оптимизмом смотрю в будущее в этом вопросе. Введение трехуровневой системы правосудия. Вот несколько слов об этом моменте. Я выскажу свое мнение. Вы знаете, это лично моя позиция. На сегодняшний день я не вижу нормальных предпосылок, я не вижу будущее у четырехзвенной системы в нашем государстве. Я думаю, что она слишком громоздкая судебная система сегодня. Гражданин простой приходит в суд, он знает, есть суд первой инстанции, есть апелляционный суд, и, наверное, должен быть кассационный суд, как это было раньше. Сегодня у нас после апелляционного суда дело обжалуется в кассационном порядке сначала высшие суды, либо высший административный, либо высший уголовный гражданский суд, либо хозяйственный суд, и потом еще одна кассация, обращается гражданин в Верховный суд. Для чего такая громоздкая система? Какие плюсы? Кто от этого выигрывает? Проигрывает простой гражданин идет в волокита ненужная, огромное количество времени процессуального тратится, огромное количество денег тратится. Вы знаете, я думаю, и сегодня обсуждает этот вопрос, поддерживаю полностью представителя Верховного Суда Украины Ярослава Ромуника который считает, что в нашей стране может успешно жить и развиваться трехзвенная система. Почему бы нам сегодня высшие наши суды не, может быть, должно произойти слияние с Верховным судом? И пусть даже нам не нужно бояться, будет огромный суд, где, может быть, свыше 100, свыше 200 судей Верховного суда, которые эволюционным путем при достижении 65-летнего возраста будет уходить на пенсию и таким образом мы сможем оставить то количество судей, которое будем считать наиболее адекватным, которое сможет в полной мере выполнять свои обяз... Обяз... обязанности. Даже если это будет 50-100 человек. Для того, чтобы не увольнять, сегодняш... не увольнять сегодня людей. Она громоздкая, она ненужная. Конечно, есть примеры в других странах. Но вы знаете, я неоднократно об этом говорил. Европейская... Судебная ветка власти давным-давно сформировалась, и если брать Англию, либо Францию, там не одно столетие работает успешно судебная система. Это образец, это к чему нужно стремиться, но нельзя ее под них построиться сегодня буквально за день, за два, даже за 20 лет. Это будет неправильно. Я думаю, что гражданин почувствует удобство и почувствует, что о нем думает, если будет трехзвенная Система в суде, в судоустройстве. Сергей Анатольевич, расскажите, вот э, о таком понятии вводится новое обязательное досудебное урегулирование? Что это такое? Вы знаете, об этом уже э, идут давно разговоры, и мы должны понимать, что обязательное досудебное урегулирование это медиация, которая работает успешно в многих странах мира, в таких странах, как Канада вы знаете, в США и в многих других. И у нас сегодня в нашей стране действует успешно проект медиации. Несколько судов в нашей стране являются пилотными в данном проекте. И сегодня обсуждать, что на конституционном уровне мы должны и отметить этот институт. Я думаю, что он правильный. И если брать Канаду свыше 50% дел разрешается на досудебном урегулировании. Плохо это, я думаю, что это неплохо, это хорошо, когда гражданин, участникам процесса создаются условия, где они просчитывают свои риски, где они просчитывают свои финансовые затраты и могут в досудебном порядке урегулировать свой спор, понимать, что, возможно, нет перспективы судиться, и вы знаете, я думаю, этот опыт как можно быстрее нужно к нам принимать, и если на законодательном уровне это будет принято, мне кажется, это только будет плюс для нашей страны. Скажите еще такой момент, вот обязательное представительство, за там, некоторыми исключениями, адвокатов, я вам скажу, Киевский районный суд города Одессы и Ассоциация следственных судей Украины, которую я возглавляю, мы полностью поддержали так называемую монополию адвокатов во всех процессах. Я считаю, что это прогрессивный шаг. Не нужно этого бояться. И уже с 1 января 2019 года во всех местных судах будет адвокатская монополия, если, конечно, будет принято при условии принятия изменений в Конституцию с 1 января 2018 года. В, апелля... э, в апелляционных судах и 17-го уже Верховные и Высшие суды. Я думаю, что это прогрессивный шаг, его нужно поддерживать. Э, в европейских судах, в Америке судиться это очень дорого. Гражданин 10 раз подумает, э, нужно ли ему судиться, просчитает свои риски. Нет такого понятия, как сегодня. Я не против, э, когда, и поддерживаю это мнение э, где в исключительных случаях может не только адвокат осуществлять правосудие, но и э, представительство. Вы знаете: Какие это случаи? Это касательно трудовых споров, избирательного процесса и относительно недееспособности, ограничения недееспособности, я вам скажу следующее: вы знаете, гражданин может быть грамотный. 18 лет получил доверенность и идет представлять интересы э, человека, который ему доверяет э, в суд. Но вы скажите, если 18-летний парень-девушка, или будет делать операцию, к примеру, лечить зубы, еще выполнять сложные вопросы, на которые нужно потратить год, два, то и пять лет для того, чтобы овладеть этим процессом и выполнять его правильно. Какой мы ожидаем результат? Мы ожидаем результат, который сегодня есть. Вы знаете, я уверен, практически на 90 процентов, когда произойдет внедрение в жизнь вот этой вот монополии, Огромное количество проблемных вопросов по отношению к суду уйдет. Я хочу сказать, что доверие к судам возрастет во многом. Почему? Потому что в судах будет происходить диалог между профессионалами. Поэтому я приветствую этот шаг и надеюсь на его скорейшую реализацию. Вопрос к вам все-таки не как к эксперту в области правосудия, а как гражданину Украины в первую очередь. Закон, законопроект принят в первом чтении. Насколько велика вероятность того, что наши политические силы, представленные в парламенте, проголосуют за него во втором чтении? Вы знаете, у ряда партий, таких как Радикальная партия Украины, самопомощь и Народный фронт есть свои э, принципиальные положения, от которых они не хотят отступать. И они заявили, что при следующем голосовании, если эти положения не будут учтены, мы ни в коем случае не будем поддерживать эти изменения. Ну, таким образом, скорее всего, не будет и принята Конституция. Поэтому сейчас э, обсуждаются эти вопросы. Что это за положение? Право парламента отозвать генерального прокурора. Право парламента отозвать генерального прокурора. Также трехзвенная система, о которой мы сегодня сейчас обсудили, и все судьи должны пройти перезагрузку. От трехзвенной системы я уже высказал свое мнение. Я на нем стою, поддерживаю, считаю, что она правильная. Относительно генерального прокурора, я думаю, что вы знаете, ничего плохого не будет, если мы оставим ту редакцию, на которую настаивает президент. А вот относительно следующего вопроса: что все судьи должны пройти перезагрузку, я с этим полностью не согласен. Вы знаете, я стою на той позиции, что. Все-таки перед так называемой перетестацией, хотя э, Венецианская комиссия сказала о том, что ее не, нельзя делать, и это а, может произойти просто банальное сведение счетов с, с конкретным судьей, судом, с судом. Кон... Сергей Анатольевич, извините, мне высказывают минута до эфира, я вас вынужден перебить. Mm -hmm. У меня еще один к вам вопрос. как Именно как председателю а, Киевского районного суда, вот последнее время а, участились нападки на судью Киевского районного суда Сергея Реву. А, его обвиняют в вынесении заведомо неправосудных решений. Можете прокомментировать? Я дам свой комментарий. Вы знаете, может быть не очень приятно и может быть больно говорить об этом, но есть, наверное, такое известное выражение. В каждой семье есть, наверное, какие-то свои и минусы, не только плюсы. Вы знаете, действительно, судья работает в нашем суде не один год, и уже вторая попытка Верховной Рады Украины, которая имеет на сегодняшний день представление на увольнение данного судьи. Нам жаль, что такая ситуация произошла. Вы знаете, с 2014 года Верховной Ради Украины находится поданя на его увольнение. Данный вопрос не был решен, он сейчас является открытым. И тот факт, что на этой неделе данному судье было предъявлено подозрение, говорит о том, что, возможно, Верховная Рада должна была ранее подумать и не откладывать такие горячие вопросы в долгий ящик. Мы должны понимать, что у нас есть минусы, мы должны их осуждать, с этим бороться и на этих примерах учиться, что гражданин видел, мы ничего не скрываем, мы ничего не прячем, и мы данные действия осуждаем. Спасибо, что нашли время прийти к нам в эфир. Спасибо за честные и экспертные ответы на все вопросы. А я, а я напомню, что в эфире была студия Репортер и я ее ведущий Константин Гричан. И у нас в гостях был Сергей Анатольевич Чванкин, председатель Киевского районного суда Одессы. Всего доброго.